Сторонние звуки сразу вас предупреждаю. Ну вот, твой совет запер меня в этом измерении, я не могу выбраться. Не верю. Зачем? Нужен ли фонд, если все себе исчезнут вместе со мной? Опять, совет опять, боялся потерять их власть, поэтому они запретили меня, даже если вот это будет страдать человечество. Что делать? Передайте значение человеку с огненными волосами, он расскажет тебе остальное. Да. Где он? Фигура медленно исчезает. Совет опять прислал нам психиатр, чтобы следить за психическим состоянием персонала. Прекрасно. Приятно познакомиться. Если возникнут какие-нибудь вопросы, вы всегда можете обращаться ко мне. Конечно. Под нашей зоной есть месторождение долины. Может, нам добывать это? Показать. Первый раз решить нам. Некоторые рабочие не хотят работать, они хотят подбавки. Ладно, увольте их. О, правительство торгует о себе. Да. Если спешите, мы можем отдавать часть выручки вам. Нет. А вы хотите стать Нет. Да. Хорошие условия содержания. Что сделать? Почему? Так и не добившись неоткрытых раньше вы умерли это просто детский. Так, персонал. О, уже много у меня людей. Безумный ученый. Это у нас Гук. А кто такой Гук? Загуглим потом вместе. Как у нас? Да, не змеи. Жалко, кстати, вот этого бушка. Он такой хороший. Опа. Страж. Опа. А я не знал, что у меня такая роль уже есть. Психолог. Так, сейчас гуглим. Гуглим. Что такое? Ненавижу Марвел. Так. Гук в значительной степени является политическим силой и считают себя полицией паранормального мира. Они пользуются по возможности
новейшие экспериментальные все технологии, полученные от стран спонсорами, было уничтожено множество потенциальных SCP-объектов, прежде чем фонд успевал изъять и обезопасить их. До свидания. Извините за 5 минут.